О, я тебя помню. Привет, Сережа, привет. Ну, здорово. Не знаю, тебя как зовут? Не Аристарх не меня раз, зовут. Абсурд. Да, какая разница, блядь. А, а что ты спрашиваешь, сейчас, хоть, какая разница? Хоть, Аристарх, хоть, хоть, хоть Аристарх. хоть как. А что ты на имя перекручиваешь, что-то это, зачем ты? А что у тебя Аристарх на самом деле такое имя? Как... Ну да, а что ты сокрыл? Ты спросил, как меня зовут, я тебе ответил. Ты начал кривляться, там мне все равно, там не это. Я же нормально с тобой общаюсь, Сережа. Я знаю, что ты с Кривого Рога, да? Ну и что? Ну и хорошо. Моя точка зрения вообще не поменялась абсолютно. Ты рад, что вчера по Кривому Рогу ракета прилетела, семью убила? Ты как к этому относишься? Ты это осуждаешь или поддерживаешь? Кого убила? В дом жилой ракета российская прилетела, ты в курсе? А, в жилой? Конечно. Сем семью юз взяла Представляешь? Район какой? Какой район? Какой район? Какой дом? Открой а, мне, пожалуйста, объясни. Можешь давай, в интернете давай, открыть, попасть. почитать. Это открытая информация. Да, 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 нет. слышь, Чего? Да, Чего нужно искать? Нет, ты мне, ты ну, мне. Потому ты что не искал, это открытая информация, мне, это не тайная какая-то информация. Ну, так давай. Ну а, ну а тебе что? За что ли сказать или что? Куда прилетела ракета? Раке? Да, а, мне за подло сказать. Дом? Ты можешь это проверить? Это открытые Почему? данные. Почему? тему Ну, да Но не ты буду... Это, ты скажи, ты это поддерживаешь или слова... осуждаешь? Я не, буду, я не буду слова поддерживать, понимаешь? Ты, ты не будешь поддерживать, ты, значит, осуждаешь слова. российскую агрессию в сторону это Украины. Хорошо. Да, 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 а, не, да ты не... Ты не я слова не верю, просто напросто, вот и все. А, ты не веришь, что вчера в Криворог прилетела баллистическая ракета российская, да? Нет, нет, а я... А я, я я тебя прошу подтверждение А ты ты не можешь? Ну, написать, как бы, можешь вот написать, можешь что написать в Гугле ну. или в Яндексе э, Нет, не, не. ну, а, ну а ты. Ракета. А, ты, а, ты чего? а что я должен... Или просто кривую руку то новости и слушай. почитать. Ну, и, на любой ну, и местный что... местную криворожскую на любую ну, эту, эту страницку на Любую тему тебе задам. Любую тему задам, допустим, да и. И типа, бри, проверяй ее в интернете где-нибудь. Да, ты я тебе поверю. Принят, если это открытая информация, если это информация с открытых источников, мне не нужны дополнительные ссылки ну, или этот. Я, да, я хорошо, могу сам перепроверить. Хорошо, и ты можешь перепроверить хорошо, мои слова. Перепроверить мои слова. Какие? Ты можешь открыть любой криворожский, да, хоть всеукраинский ну, ресурс ну, понятно, новостной понятно, и почитать, что вчера в Криворов прилетела ракета, погибли люди. Дети погибли. Ну, погибли, погибли. ну, понятно. Хорошо. А тебе все равно, Радность, да, ты поддерживаешь. Поддерживаешь ну, то, что Россия нет, убивает нет, детей нет, в прямом нет. Стой, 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 стой. Да секунду, что, стой, стой. Ну секунду, ты секунду, уже стой. давай уже. Не надо ну, это поразите, переобуваться да, туда-сюда. Да, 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 Какой да, перебываться? Ну что, так давай хорошо. определимся своей позицией. Ты, значит, ты, значит не, ну, отрицательно относишься к тому, что ебнут дети в кривом руке. Ты осуждаешь российскую агрессию. Да, слово сказать или нет? Давай, говори. Или, как? или мы будем так вот... Не-не, говори, даю тебе слово. Говори. Хорошо, давай так. Хорошо, слушай. А у тебя есть информация, когда, допустим, украинские ракеты прилетают, допустим, там ЛАЗ Донецк? Там... У Украины нету ракет, во-первых, и во-вторых, они туда стой, не прилетают. Стой, стой, А, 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 а у как нету? Вот, да, да, ладно. Да нихрена блядь. Нам, а, нету. Вообще. Да, вот представь себе, у да. Украины не, Нет. нету а, баллистических ракет. Да, да, конечно, да. В том же там, да, и... ССН, там, Это не баллистические, да, у нас да? нету баллистических ракет, они не прилетают в Луганский Донецк, можешь себе представить. Да, да, да что ты... В смысле да. вот, А да, вчера баллистическая я... ракета приехала, прилетела в кривой рог, разрушила целый дом и погибла семья. Дети погибли. Представляешь, как, как вот в твой, в твой родной кривой рух. Ты это а, поддерживаешь да. или осуждаешь? О, скажи, да, нет. Скажи, да, нет. А я не верю этому. А, это ты не, не веришь, этого не дает. было. Если ты не веришь. А скажи, а если бы гипотетически а, такое было, ты бы это поддержал или осудил? А. Гипотический, гипотический, конечно, бы. Все, значит, а такая ситуация была реальна, значит, мы принимаем а, твою а, точку а, зрения. А осудил конечно, бы. Хорошо, ты хорошо. Сережа, да. Да, ты, да, да, ты порядочный да, человек, да, я думаю, да, я, да, ну, да, молодец. Я да, тебя да, тоже, да. я хорошо, тоже осуждаю хорошо, российскую хорошо. агрессию, а, а а а ты, удары знаешь, по жилым домам и убийства детей – это очень мух. большое преступление. Сережа, ты молодец, ты смелый человек. Я тебе скажу, Сережа. Конечно, да, я смелый. Ты, да, ты, ты очень смелый, смелый человек. Ты, ты осудил Конечно. российскую агрессию, ты осудил убийство детей, ты осудил э, ракетные удары по жилым домам, по мирным городам. Молодец, Сережа. Ты, ты, красавчик. Нет, ты не... ты красавчик. я ты не красавчик. Сказал. Ты красавчик, Сережа. Молодец. Нет, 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 нет молодец. Нет, нет. Те, того, тобой... там... нет, стой, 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 секунду. Нет, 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 нет. ты врешь, ты брешешь. Э, не, они врут. Можешь, меня можешь ты, ты меня можешь проверить, Сережа. Сережа, смотри. После нашего разговора так каким образом? Как... Каким каким образом я могу тебя проверить? Вот сейчас тебе объясняю. Смотри, Сережа. После нашего разговора Давай. ты Давай. открываешь Давай. интернет браузер и пишешь там э, кривой рок новости просто два, два слова кривой рог новости и все и тебе ну, сразу и что... напишет. Напишет ага. Э, э, ага. новости а, за вчера я, я, в Крёвом я, я, я тебя понял. Я тебя С разных интернет-ресурсов, а, со всеми там фотографиями, а, я, я, видео. Я, я, Может, я, ты даже узнаешь свой я родной район, понял. на котором ты жил, да? Я, я тебя понял хорошо. В каком ты районе там я жил я в Кривом Роге, скажи, понимаешь? пожалуйста. Да, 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 да тебе не волнует уже. Ну скажи, ну скажи, в каком ты районе жил? Слушай, Объясняю, в Толбинцевском или в металлургическом? Скажи, я, в каком ты же? Я открою, допустим, Сережа, а что ты да? стесняешься? А может, ты меня обманул в прошлый раз? Может, ты вообще не с Кривого Рука? Почему нет? Может, ты обманул? А в каком ты районе жил? Скажи, назови район. Где ну, ты допустим, жил? Сосгород. О, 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 жив? о. Вот я же говорю, может быть, может да. быть это в твоем районе что даже случилось. социк. Да, 95-й квартал, да. Да нет, ну ты уже так, ты такой разброс там. 44-й, да. Так и ты везде жил, аж на 44-м жил, нифига себе тебя эм, жизнь эм, помарковала. Эм, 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 ну, вот, я, я везде жил. Там, на Инкагоке да, жил. Вот, везде, да, а, шо, да, а как да, это да, тебя да, так да, мотало да, по всей да. этой? И на, на Югоке. Ну, И на вот Югоке жил. Ух ты, понимаешь? блядь, какой ты раз, размазанный был по всему да. Кривому Рогу. У тебя там прям этот. По, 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 вот, я такое, знаешь. А что тебя так помотало? Слышишь? Э. А что ты? И на 44-м, и на Югоке жил. Что это такое? Ну вот там вот там деньги платили там и белки. А, плат, деньги наверное, платили, да, а квартира у тебя где была? Или ты по съему да? мотался? В, везде была. Там снимал, там, там жил, там купил, там продал, там и прочее подобное. Ну, в тебе. Не, роду. молодец. А, а как? А ты думал, а как, как я в Москву попал, блядь? Думаю, за, за, за какую хрен, блядь, за какие бабки? Кто мне меня, меня спонсировал поехать в Москву? Сам себя. Там... Не, молодец, Сережа. Ты, ты красавчик. Уехал. Это молодец. надо быть очень смелым таким Афина. героическим человеком. Я тебе даже завидую, потому что мне порой такой смелости не хватает, чтобы поехать в Москву, и сидя в Москве, осуждать агрессию России против своего же родного города. Ты вот такой мужик, я тебе скажу. Ты молодец. Ты сидишь в Москве и говоришь прямо, что ты осуждаешь ракетные удары по своему родному Кривому Рогу, осуждаешь убийство детей Российской Федерации, осуждаешь нет, войну, нет, в принципе. Нет, нет, ты, нет, ты молодец, я тебя... Сережа. Нет, нет, нет. Я, да ти... я, да я тобой прям, ну, да, сек... да секунду. Я да даже секунду, не секунду, знаю, я каких слов подобрать, чтобы да, тебя похвалить. Да подожди. Да молодец, ты, конечно, <laughs> да. Ты нет, твоя хвальба ни к чему. Дело в том, что Сережа, просто, ты именно ты времени. Объясняю. Давай. тот момент времени я прекрасно понимал, что, понимаешь, у меня безысходность просто финансовая. Понимаешь? У меня не было выбора жить. Да я ж тебя не проживать. осуждаю, что ты переехал в Москву. Подожди, Это жизнь сек, у всех по-разному складывается. Секунду. Не секунду, надо оправдываться. Секунду. Я не оправдываюсь. Я тебе рассказываю то, что я думал в тот момент, в данный момент, в те 90-е годы. Передвожал, да, ну вот до, до Москвы, да, до 98 года, на. Да. Когда вообще, ну по, просто без денег, все просто, когда. Да я и, понимаю, цигулки, не, ну цигулки, у всех по-разному да, жизнь сложилась. Не, ну, не, да, да, мне, слушай, не за месяцев работы, да, мне предлагают, слушай, ну возьми вот, ну по бартеру типа, хочешь, возьми э, э, две тонны, э, э, 2000 тысячи -то на тот момент, да, мол, типа, э, не помню там сколько, там, эту, э, мет, металлом, э, проволокой этой, обычной катанкой, шестерочкой. Э. А Может, ты, работал, жизнью, ты работал где? На, на заводе? На металлургическом а, заводе а, ты работал? Да. На э, Николуке, ой, не Николуке, а э, на югуке, на Руфе работал там на бутылочной фабрике, да. Вот mm -hmm. мне представляешь, все заботы предлагают. Вот типа на катан катанку, шестерку, проволоку по 600 гривен за тонну. А ее принимали цвет э, цветмет по 300 гривен, ну в два раза дешевле. И это с учетом того, что я должен был... А что это за цены в 98 году, что ты мне такое рассказываешь? Это такие цены были в 98 году? Ну, 97 кажется, или 96-й. Офигеть. 97, ну, ну и что? Денег не давали, да? Давали проволоку. Да. Ну, типа, я должен был сам еще вывезти еще ее. А ну, как ты две тонны 2, проволоки да. вывез? На горбу? На автобусе? На каком-то? Трамвай там, да, ходит на Югурке, помню? Да, да, да. Прикинь. С вокзала, я с ЖД вокзала дома. на Югурк я, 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 такой, да, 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 да. я взял ту Катанку, проволоку, шестерку, да. буточку, да. Трамвай, да. Не, и молодец. На юг, юг, да, юг, да, на юг повез, да, на, да, а Какой на, юг. трамвай на. ходит на ЮГОКе, помнишь? Да хер, Забыл уже. Да. Обычный вот, трамвай. Ну номер, номер трамвая. Какой <соцентр> маршрут? Номер что ли? Ну да. Номер, номер, да. да. Да не помню, я не знаю. Да. Ну а, ладно, да. мы же уже и поменялись я с Я знаю, что старостя... тр... троллейбус ходил. Вот Ходишь... троллейбус, знаешь? троллейбус какой номер троллейбуса ходит хотя не тоже понятно. наверное поменялись там уже сто раз девято девятый, оба девятый оба. тр опять а весь криворужский чат из а -а -а. подсказывает девятка пятерка все ходит Но... не молодец Сережа ты ты не мужественный человек реально поехал понятно. в Москву и там всем им а ты... рассказывает говорит слышь а я ты а ты что, сам ты с Крыбаса? Ты... Да, да, с Криворожской области. Ты с село Шухаевича, знаешь, там рядом есть. Нет, нет, стой. Не, стой, стой, стой. Стой. Секунду, секунду. Секунду. Да, секунду. Ты... А, ты а с... зависла связь, я извиняюсь. Или как? Алло, алло, есть? Это уже связь, связь тормозит. Шухевичи, село Шухевичи. Ой, капец, зависла, Серега, интернет, капец. Ну, повтори, пожалуйста, еще раз. Алло, алло, есть? Ты меня слышишь? Нормально сейчас наладилось? А, понятно. Ну, как обычно, как обычно. На самом... Да, да, на самом интересном месте, как обычно. Блин. А район окей. А а говорю, село... Кей... Я с области. область, область Криворожская, село Шухевич. Шухевич. Да, да. да. что? Да. Область Криворожская? Нет, только области Криворожской нет. Как это ты, ты жил в Криворожской, не знаешь Криворожской области? Слышь ты. <с <с не, Сережа, ты молодец, ты мужественный человек. Как Тра Трампу, помнишь, Путин сказал, что Трамп мужественный да, человек? Вот ты такой, как Трамп. Сережа, тебя... Сережа Путин все на днях сказал Трампу, что Трамп мужественный человек. Вот ты тоже мужественный человек. Сидя в Москве, рассказывать, что они там все такие негодяи запускают по твоему родному городу ракеты. Осудить это все дело. Раскритиковать, придать все это огласке. Ну ты просто герой просто. Тобі бы гордились бы тобой. Это так же и Кросс области не существует, понимаешь? Что ты втираешь? втираєш? сними, клыки. Сиру же, ты ты красавчик. Мужик, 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 очки сними. Ну, а ты можешь Путина, Путина? Ты можешь можешь Путина назвать? Нет, конечно. Почему? Как, кстати. Ну, потому что он такой негодяй, по твоему родному ну, городу бахнул ракеты. Не, слушай, не, подожди. Я, допустим, тебя не могу назвать, даже и, потому что ты даже. Нет, не, меня не за что сказать? называть. Я, я никаких преступлений не совершал, чтобы меня за такое. Ты что, Сережа? Зачем меня называть? Называть этот. Если я если я, в отличие от Путина, не совершал. Я, я кривой рог не бомбил, я ракеты на Кривой рог не запускал. От моих рук люди не гибли. Не надо меня так называть. Это, это непорядочно с твоей стороны. Я понял, я понял тебя, я услышал. Даже и связь хорошая стала, да? Во, связь, спал, да, наладилась. И... Не надо меня так называть. Я не такой. А до этого как-то связь такая была нехорошая. задержка, правильно? да, конечно. наверное. Спутник да. пролетел, да, вот этот Старлинк, через да, да, вышел да, на орбиту и. Да, в твою цель именно да для, для тебя. Сережа, для тебя, тебя там повесят да, на доску да, почета. Ты да, в курсе да. фотографию твою? Да, да. Да. Ну да. Да бог с ним. Не молодец. Такой. Слушай, смелости у человека, мужество столько. Конечно, а ты как думал? Видел, как так, Путин Трампа, Трампа так, похвалил. Так, так, а, так я тебя тоже так, так Хвалю, да, хвалю так, так, тебя. Так подожди. Связь вернулась, на субботник это пролетел, связь свинулась. Сейчас наладилось, да, правильно? да да Так очки твои, ну так очки сними. Не о очках речь, речь о твоем осуждении российской агрессии, и ракетных ударов и убийство детей. Да это. Да, убийство детей. Да, дети погибли, представляешь? Да. А ты, да, да, ты забыл, что это год? А? Причем-то 14 год. Донбасс. Вчера дети погибли, ну, Сережа. Твоём... Да, да, твоём... То есть получается, если в 14 году Россия захватила Крым, вторглась на Донбасс, то это сейчас оправдывает то, что вчера погибли дети в Кривом Роге, в твоем родном городе. Сережа, ну что такое? Ну не чуди, пожалуйста. Что ты вот это вытворяешь вообще? Это, это ты чудишь, понимаешь? Нет. Причем тут ну, 14 год, люди. Сережа. Вчера Блэк, в твоем обьясняю, родном городе погибли обьясняю, дети от российской ракеты. объясняю. как, или, а, или что а что ты меня оскорбляешь? Потому что ты мне меня... Успокойся, Скоро, Сережа. Нормально. Сережа. Я спокоен. Это ты успокойся. Повторяй ну, Объясняю. После Майдана 14 -го года нормальные люди в Крыму, в Донецке, в Луганце сказали, нет, это не наша власть. Нахрен она не нужна. Так это Всё. повод был, чтобы купить детей сегодня бай, в бай, роге, по, которых по, тогда по, по, еще не повторяю, которые... было. Повторяю! Повторяю. Люди возмутились, они сказал нет, это не наша власть. Да. То есть ты оправдываешь Вы, убийство ладно. детей, правильно? Блядь, а без. Обяз... <coughs> Я не думал, ты нормальный мужик, а не не ты при... какой-то вообще. Прикру... Не прикручивай слова, что оправдываю убийство детей. Так получается, да, ты не говоришь, надо, а вот 14 я тебе говорю, не детей надо, вчера убили. Не, а на, 14 не, год. не надо. Когда, где, сколько детей убили? Вчера, где? вчера в кривом роге. Ракета убила детей. Да? Представляешь? Где? Да, где? Каком ты можешь года? меня перепроверить. Открой рога? новости, почитай. Напиши не, новости, не, кривые. Нет, нет, да, да, да я не буду приправить, что А что, ты вместе? Давай загроб. Нет, так нет, нет, давай ты. Да? Давай, Дай давай, информацию. давай загуглим от новости. А чё, почему тебе? Кривой рог, нет. смотри, открываем. Давай, вот. почему, почему Украинские тебе? Украинские спасатели, смотри, вот я тебе читаю, первое, Евроньюз пишет. Евроньюз для тебя авторитетный портал ага. или не? Ну, нет, без понятия. Это Евроньюз говорит? не без знаешь, такой такое портал, Евроньюз. да? Первый криворожский. знаешь, нет, такой? Дойче Кан... О, Дойче Велли для тебя авторитетный портал? тоже без понятия. Дойче mm. Велли ты не знаешь, все, Дойче пишет. Под завалами дома в Кривом Роге а. нашли тела женщины и троих детей. Тебе этого мало? Ну, Дойче не, не авторитетный портал. Чего, -чего сделали? Тела, тела детей извлекли из-под завалов после удара ракетного. Ага. Дойче угу. uh -huh. uh -huh. пишет, а, знаешь, такая... и Юс mm. это самое mm. пишет. Ну, Смотри, давай еще какие-то... Mm. Почитаем, ну, почитаем, ну, почитаем да, какие-то. Да, да, вот местные да, Криворожские пишут. Хорошо. Стой, Канал. стой, стой, секунду, секунду. Секунду. Это Deutsche Welle, так понимаю, немецкое какое-нибудь там издание, да? Немецкое. Да, не да, это, да, да, немецкое издание писало. Даже написало про твой родной ты не в курсе хорошо. дела. Хор Тейзен, хорошо. ТСН, ТСН пишет. Хорошо, хорошо слушай. Тейзенет. Стой, стой, секунду. Угу. Типа Deutsche Welle там у них, ты вот скажешь, что Э, типа -Вели, э, по каждому корреспонденту, на каждой территории, в каждом городе на Украине. Ну на можем взять всех... местные, все, Давай возьмем местные. Вот первый Криворожский канал. Я вот открыл новости, тебе читаю. Глянь, тут РБК Украина пишет. Давай, давай. РБК Украина пишет. Какой тебе еще надо канал? А, вот, вот и так. Вот ты просто руководствуешься, что типа открытую новости пишут, да? А, а, а ты да, там вообще вся... ничего же не понимаю. А, новости сочинили. Ты ты не не ли не ли? Ли? То есть Deutsche Welle, Deutsche Welle сочинили. Да. Сережа, а, сушка, ты поддаешь подаешь под сомнение Подожди, подожди под... Стой, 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 секунду. Типа Deutsche Welle, там, что <сос> ты, это для тебя, типа, ты считаешь, что это как бы... а, то есть ты, подожди, ты хочешь сказать, сказать, они сочинили. Они, Нет, стой, стой, стой. Они сочинили. секунду. Я тебе, я тебе ты считаешь угу. для себя <кхе>, то, что для тебя это первый источник э, информации? Ну так? ты говоришь, так, что, так, что ли? ты ты хочешь сказать, я, что я, я это. Я тебе задал вопрос. Я тебе задал за вопрос. Ответь мне, пожалуйста, на него. Смотри, Сережа, весь интернет. Нет, весь я интер... тебе. Блядь, Отвечай, я... Можно ответить? Я знаю, что есть интернет. Я знаю, что все много чего есть. А что, что такое... Можно, я я я вопрос. Можно я отвечу? <кхе> Нет. Нельзя? Ответ... Да что ж такое? На, так на, ты, на, так на, можно на, или нельзя? Дай мне вот вопрос на мой ответ. Отрицание реальности, капец. Ты, ты оперируешь э, источниками вот такими, да, что ли? Не, я вообще на местные группы подписан. Там, там еще а, раньше, понятно, чем Дойчевели написали. Да-да. А что такое для меня, вообще, понимаешь? Там написали я, еще я раньше, вообще... чем Дойчевели. Да я тебе просто не не привел к примеру Евроньюс и ну, Deutsche Welle. Deutsche Welle, Это европейские ресурсы, это европейские мировые ресурсы, которые пишут новости и они, ну, обозревают новости, обозревают события, понимаешь? Получается, получается, они соврали. Правильно, я тебя понял, Сережа? А, я понял. Конечно, конечно. Они откуда-то новости берут. А, не соврали? они берут новости? соврали. Соврали, получается. Не, ну, нет, подожди. Ну, я, подожди. Хорошо. По поводу забыли друга. Евроньюс там, пор. Не забыли мы, Сережа. Не-не-не, не, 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 не сливайся. Да, да. да не ты уже не соскочишь меня, с этого, блядь. смотри. Ты заколебал ты, блядь. Ты либо, ты либо, получается, ты, ты сейчас на такой растяжке стоишь, смотри. Ты если сейчас шаг туда, шаг туда, сядешь на швабру. Получается, ты либо... Ну что ж такое, глянь. С тобой можно поговорить, Сереж. Не, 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 у тебя не получится меня посадить на растяжку. Ты я уже, ты уже на растяжке. Не, ты понимаешь, говорю. что ты уже ты на не растяжке. Не ты как вот кот Шрёдингера. Одновременно жив, жив и мертв одновременно. Понимаешь, мы сейчас коробку откроем, и а ты уже там будешь... Ну, ты сейчас в суперпозиции находишься. В суперпозиции. Я? Я на какой... какой суперпозиции? Ты чё болтаешь? Супер позиция, Серожа. Сережа, мы тебя поставили на растяжку. Ты одна нога тут, другая там. Да, ты попал, понимаешь? Это кто? Смотри, у тебя сейчас. Ты меня поставил, блядь. Да, у тебя два варианта. Смотри, Сережа. Сережа. У, у меня миллион вариантов. Нету. Я у тебя жив, два. Я живу и буду жить. Понимаешь? Не, не, Ой, нет. Ой, я не спорю. Я нет, тебе нет, только нет. желаю, чтобы ты дольше прожил. и это, ты, Я тебе вообще... О, я тебе о, только... о, о, за это, за это, за это. Спасибо. Я ж тебе не говорю, чтобы ты там что-то... А, а, я тебе наоборот, а, чтобы... а, слушай. Слушай, что, а что слушай, ты молодец. Только и... тут надо определиться. Смотри, Сережа. Либо ты осуждаешь убийство детей, агрессию России, ракетные удары по твоему родному городу. Либо ты поддерживаешь это, понимаешь? Тебе надо выбрать одну из сторон. И все. понял, нет? Просто... Ты меня слышишь, нет? Да, ты да, да слышу. Да, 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 да. не сняла. я тебя как мужика не уважаю. Ты слабак. Мне все равно на твое уважение, Сережа. Пакт. А понятно. Пакт ну, убийства детей Российской Федерации в Крывом Роге вчера никак не влияет на то, что я снял очки или я надел очки, Это уже случилось. Это уже случилось. Дети погибли, женщина погибла там. Э, вся семья погибла, можно сказать, кроме, кроме мужчины там. Э, вся семья погибла, понимаешь? А ты это поддерживаешь, и так понял. Ты это хочешь отрицать. И отрицать не получится. Факт, факт случившийся уже есть уже, понимаешь, уже есть. Поэтому ты сейчас уже должен выбрать одну из сторон. Либо ты это поддерживаешь, и ты вот таким остаешься, недобропорядочным человеком, который поддерживает убийство детей Российской Федерации. Либо ты будешь мужественным человеком, таким, так сказать, с яйцами, как говорится. И осуждаешь, сидя в Москве, осуждаешь все эти хорошие дела. дела. Мало ли? Ну, какую ты сторону давай. выбираешь? Да. Не, Сережа, не хами мне, не надо, я тебе не хами. Стирай. Не хами мне. Не вливай. Пожалуйста. Вливай, давай, вливай, давай. мне уши. Сережа, давай, Сережа. давай вливай. Сережа, ну, там, не, не это. В чем ты меня там обсуждаешь? И в я тебя не обвинишь? я тебя ни в чем не обвиняю. А, у, а, у ты тебя выбор ты... есть. А что ты примол? Че ты... ты остановился, блядь? Я тебя говорю, ты... блядь, слышь ты мне, Блядь, обычно просто нормально. Факты докажи, докажи, то, что девушкам в морогу погибли дети. Ты можешь это проверить, это открытый источник. Всё? Там даже я... не не. Там не... даже, смотри, ты можешь открыть новости, Сережа, Сережа. Ты меня оскорбляет меня, что, блядь? меня? Что, что ты сгорел? Конечно, да, да. Я, я тебя, успокойся. я тебя скажу. Понял, нет? Сережа, не, перестань меня, хамить, не, не, перестань не, хамить, Сережа. Не, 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 я буду Серёжа, тебя ты, хамить. Сережа, ты, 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 этот, тебя посадят в тюрьму, наверное, в России за то, что ты. Тебя, тебя либо. Кстати, тебя могут посадить и за поддержку убийства детей, потому что нельзя этот. Нельзя поддерживать убийство детей. И нельзя осуждать агрессию России. Ты видишь, ты, ты, тебя посадят. Нужно, нужно осуждать. Смотри, можешь, Украину, я от... смотри. можно нужно. я отвечу? Отвечу. Можно? Не, не можно, не можно. Не нет. можно нет. Аж, ты, ты, прям, ты, ты, ты аж прям жевать начал своим беззубым ротом, что-то там. Ты так занервничал, блин, покушай покушай, может, что-то там вымазывает, что-то взял какую-то, взял какой-то корку, что-то там вымазывает, вымакивает, что-то там, подливу, подливу какую-то хочу. Пожарное сало им. Са сало, офигеть. Не да, надо, да, никому да, только да, не говори, да, что ты там в Москве да, сало ешь. Я Москва мусульманский и... город. Ты же в курсе, как Москва ну, переводится да, на... на мусульманский? Да, да, да. да, да, да там мечетей да. много в Москве, не, ласка, я не покажу никому паре, сало. Переведи, переведи мне, будь ласка, блядь. Сережа, Сережа. А, Сирожа, Сирожа. На, слухай, а, слухай, слухай, кстати. Ты съехал с темы, решил съехать с темы. Не, мы не съехали с темы, да, мы да, обсуждаем. Да подожди ты, что ты, слухай. А, действительно сегодня, пацаны, видео по первому каналу по России. Э -э -э. А? Сережа, Сережа, я первый канал не смотрю. Ну, да, я, видел, да. я видел вчера, вот вчера открыл новости, любые новости открываешь, от местных, от самых там каких-то пабликов на 500 человек, до вот, мировых таких ресурсов, как Deutsche Welle или Euronews. И читаю, что российская ракета был уничтожен жилой дом и погибла семья, женщина с детьми. Понимаешь? Вот это... это, ты можешь перепроверить, это ты можешь убедить. Там даже... Смотри, Сережа, Сережа, ты меня что слышишь? Ты... Да, пошел. Блядь, Сережа, а что ты, ты это отрицал? Ты... ты, так отрицал. Я твое имя вообще. Та там очки даже... Очки с ними кажутся. Я же тебе представился, как, кажут, как мое сними. имя. Не, очки сними. Хоть раз. Но... -се Сережа, что? там Фа... даже сем... фамилия этой семьи написана там даже, там даже написали фамилию этой семьи. Так что, так что ты можешь это проверить запросто. Это открытая информация. Сережа, от того, что ты это отрицаешь, факт убийства России и детей не отменяется никак. И ты сейчас стоишь перед выбором. Либо ты вот осуждаешь, либо ты это поддерживаешь. Я даю тебе время на ответ. борода? Ты мне Час? який ты мне там час даешь? Слухай, ты такой для меня. Ты не человек. Слухай, ты даже не мужик. Ты даже очки не можешь снять. Сними очки. Я тебе даю. Давай, мужик. Сережа, Но? скажи, Кто? ты мужик Кто или за... не мужик? Кто завис? Вы? Выбери, выбери сторону. Уже. Ты поддерживаешь или осуждаешь? Под... Давай. Что? Чего ты сразу, Я Сережа? Ну, на. Сережа, давай, будем.